Что делать, если к тебе пришла полиция с обыском? Во-первых, сразу же звони своему адвокату. Он поможет максимально снизить риск обыска. Важно, чтобы он успел приехать до того, как полиция начнет выламывать твою дверь. Во-вторых, попытайся избавиться от противоправных вещей, если таковые у тебя имеются. Это могут быть какие-либо телеграм-аккаунты, с которых ты занимался черными делами. Удаляются они в один клик, достаточно посмотреть инструкцию в моем клубе. В-третьих, если ты подозреваешь, что твой дом хотят обыскать, никого нельзя впускать к себе. Даже соседа, который пришел за солью, ведь это может быть маскировка спецслужб, чтобы ты открыл им дверь. В-четвертых, зайди в мой телеграм-клуб, в котором я рассказал лучший способ избежать обыска, ссылка в шапке.